волки, оказывается, не волки, а лисы. Я никогда сзади не езжу. Михалыч, ты садюга, живодер. Нет, я не согласна. Не согласна полностью целиком. Твою мать! Что себя не рванули? Феерический позор. Ага, попал очкарик. Друзья мои, то, что произошло вчера, что волки, оказывается, не волки, а лисы, в принципе, уже мы приняли решение. Ну, что делать? Я понимаю ваше возмущение. Два экипажа остановились, машины прогрели, решили перекусить. Ну и пока один экипаж хлопал ушами, а второй экипаж просто взял и рванул. Нет, я не согласна. Не согласна полностью целиком. Ну, в принципе, уже вчера это дело обсудили. Уже дальше мы идем, ну уже все. У меня другой вопрос имеется. Сегодня же созванивались с ними? По созвону. Дукат – это крайняя точка, что где мы дозвонились. Потом они ушли дальше, и сейчас уже без связи. Соответственно, мы будем названивать. Вот я сколько названивал, ни разу я не попал. И сейчас каждый раз будем встречаться, каждый раз я буду звонить. Вот, и, может быть, где-нибудь мы их найдем. У них машина лучше или какая же? Конечно. Ну, по крайней мере, я никогда сзади не езжу. Да. Все же зависит еще и от прокладки. Какая растительность вообще? Смешанная или какие-то преобладают? Нет, Вообще все, да? особенно ближе туда, к большим речкам. Там и черемуха, и ляпина, и там дофига всего. И березовая роща есть. Слушай, а вот там то, что таблички везде, вот эти сход лавин, там, это что, так часто бывает, что ли? Да, в этом году очень часто с лавинами. А чем опасно? Можно попасть под лавину. Не, а как это? Вот попала под лавину, ну машина, допустим, она ж большая, что ей будет-то? Или лавина все-таки больше? Ну, я так думаю, что лавина все-таки больше. И в нее силы больше. Почему? Потому что приходилось сталкиваться самому со сходом лавин. То не непосредственно попадать под лавину, а рядом быть. И грунт до того тяжелый, снег упитанный, что даже дорожная техника, ротор, он не в состоянии даже пробить. Это специально только бульдозер. Друзья, мы сейчас едем по дороге, не знаю, мне лично напоминает трассу среди тайги. Иногда попадаются такие артели маленькие, там, в основном сопки вокруг. Артель это как бы один человек, 1, 2, 3 человека, да? Ну, небольшой участок, небольшой участок. А здесь уже коллектив намного побольше. А должна быть какая-то лицензия или как? Или это только узаконенное мероприятие? Нет, я так думаю, что без лицензии сейчас ни одно из предприятий не работает. Нет, вообще, как это происходит? Я беру лицензию на добычу золота, да, здесь в Магаданской области, и мне говорят, ты сейчас можешь идти на такой участок, да, и там копать себе спокойно, да, или как? Ну, скорее всего, я нюансов не знаю, я золотом не занимался, но, скорее всего, да, так и происходит. Уже, мне кажется, это ужасно опасное занятие, тут среди медведей
моральное состояние, там, техника в каком состоянии, ну, вот такие мелкие. Ну, в общем, добрались нормально, потому что... кстати же, да, волки же были, я уже у меня... это, добрались нормально, все нормально, вот. Техника не подвела, с продуктами, ну, в принципе, их упаковали-то нормально, я не знаю, с продуктами должно быть все вообще шоколаде. Если сейчас говорите, связи у них нет, в любом случае, как бы Руслан с ними, он там соображает, если в случае чего, то есть он... Руслан, это отдельная история, человек очень опытный, он и в тайге, и в Крыму, и в Дым, и в Крым, и в общем, если он там находится, я, в принципе, более-менее спокоен. вообще выбрал. Да. Вот. Так что в этом отношении проблем нет. Да. Я сейчас как, нам остается, в принципе, связи нету, мониторы, в принципе, чуть ли не каждую минуту звонят. Нет. Я решил, знаете, как делать? Когда будет собираться штаб, вы или волки, я перед этим буду созваниваться. Если будет связь, соответственно, уже буду подготавливать, чтобы они оставались на той же точке, и уже, может быть, мы при штабе созвонимся. Если нет, то, в принципе, будем обсуждать и более-менее гадать, где они находятся. Вот как-то так. Не видно, да? Ну. Михалыч, ты садюга! Живодер! А так-то вообще сейчас зимники проходимые еще? Как сказал, проходимый. Ну, просто я знаю, на Чукотке там, по-моему, до конца апреля ездят. Нет, ну там до зимних пробивают, когда, да. Ну да, там с наледью, несколько слоев. Слушай, а мы в Украине вообще зимника нет, мы просто по целику будем ехать. Еще взяли, рванули. В смысле, свежий снег на наледи, да? А так-то вообще машины, они в смысле по скорости, допустим, это стоя, они равнозначны или? Да. То есть, однозначно, двигателя у нас одинаковые, редуктора одинаковые, скорость хода одинаковая. А там, в который мы поедем, будем проезжать населенные пункты, там связи сотовой нету, да? Нигде вообще. Сколько до ближайшего? До чего? Ну, до любого ближайшего населенного пункта сколько у нас километров? Нет, тут населенных пунктов нету вообще. Блин, какая-то Фудзияма. Замотешь на секунду? Вообще-то эта сопка называется девичья грудь. Да? Не Нормально. напоминает? Напоминает. Только очень страшно, когда она одна. Обратите внимание, вот эта сопка называется Девичья грудь. Не знаю, насколько камера это передает, такое ощущение, что находишься у подножия какого-то вулкана. Где-то в Японии, Фудзияма гора, или как она там правильно называется. Очень сложно каждые 2-3 минуты не выбегать и не посмотреть, насколько круто здесь все вокруг. Я когда увидел эту сопку сначала, что-то мне показалось, там вот эти вот следы напоминают какую-то дорогу, но я подумал, что на таком уклоне, это просто нереально. Какой-то бред. И я такой подумал, наверное, я гоню просто. Оказалось, что я не гоню. Нет, на данный момент это есть дорога. Это в свое время даже мне приходилось работать. Я отработал в геологии 11 лет. И все эти дороги вот по сопкам, это бульдозерные. То есть геолоразведка. Это для того, чтобы не объезжать определенные расстояния очень далеко, допустим, круг сделать 10 километров. А напрямую вот достаточно 500-600 метров спуститься, и ты уже практически дома. Вообще сложно представить, что по такому уклону вообще какая-то техника может пройти. Нет, в геолоразведке это, как правило... А там градусов 40, да, где-то? Да. Жесть. Может
может быть даже больше, да? Нет, нет. Так что здесь страху никакого. Очень круто. Не, вот, допустим, мне нравится с Михалычем ездить на рыбалку. Он такой безбашенный тоже, блядь. Его похеру. Ну вы, по-моему, друг друга дополняете, на самом деле. Или влево, или вправо, с ним нормально ездить. Нет, как называется? Вы друг друга уравновешиваете. Ну, мне так кажется, я не судья в таких вещах. Ты говоришь, что сколько лет вы знакомы. Я, по-моему, тогда еще не родился. Это, наверное, Да. друзья. Мы приехали, так, говорю, все, Михалыч, едем дальше, все, едем дальше. Помчались она. А, кстати, вы с Сергеем как? Ну, в смысле, здесь родились или Не, по комсомольской путевке? не, я вообще сюда по вызову приехал. Родился я вообще в Татарии, вырос в Киргизии. Наколебала, дорога скользкая, узко накатана, полы накатали, с цепями, получается, штормит машину. А мы сейчас из-за этого только с такой скоростью можем идти, да? Да, практически, да. А если притопить немножко? Сейчас попробую. Но я боюсь, здесь, видишь, колея накатана, чтобы нас не выбросило с дороги. Твою мать! Что, вылезем? Знаешь. Да, нет, сидим. Да я на улицу выскочу. Серег, там жопа совсем. Может, вылезешь, посмотришь? Или тебе видно? Понял? Тебе видно вообще? Там жопа. Нет. Вот там, блядь. Да я вижу, Да, без очков это реально можно ослепнуть. Ну, я раз сколько ездил, ничего, а раз попался на подъем, спалил глаза нам, блядь. Как бы сварки, блядь. Ничего не вижу, блядь, слезы текут, блядь. Чукчи, затейники, когда ну, стекол не было у них, естественно. Они брали деревяшки какие-нибудь, там, я не знаю, там, китовую кость, и такие узенькие щелки прорезали и на глаза одевали, чтобы тоже не ослепли, Вот так начинается жопа. Мы немножко, получается, чуть-чуть притопили. Серега как бы говорил, что это возможно, но что-то я как-то не думал, что оно так получится. Смотрите. Да любую давай, чё? Выделили лопату, чтобы я тоже поучаствовал. Короче, они сейчас, походу, нас догонят, блядь. На улице не сказать, что жарко, но
не мороз. Пока что. Блин. Блин, это так жестко смотрится. Сейчас попробую забраться туда спереди, снять. Вау! Снег глубокий. Блять, все, я ушел. Ушел по пояс. Смотрите, как нога проваливается. Блять, вот это жопа. А колеса вроде громадные, но там нализано все. И они начинают пробуксовывать просто. Он меня крутит. И что-то как-то это пока что бесполезно. Бля, вот это тут снега. Так, смотрите, я каждый шаг, который делаю, я ухожу просто по пояс. Это жесть, Серег, но они нас сейчас, короче, догонят. Да, скорее всего. Давай копать быстрее. Так, ну все, мы сейчас скоренько копаем, а то эти косолапые догонят. До конца не подкачались, да? Я не подкачивал, я штангу закрыл, я ничего не подкачивал. А, вообще? Если можно было, конечно, подкачать. Потом опять спускать там. Белый медведь, Поляны, волк на связи. Слушаю, Михалыч! Ой, мы влипли в задницу, вырвались вперед, вот видишь. Бог в шельму метит. Сидим, ваша помощь нужна. Сейчас кто-то обрадуется. Помощь нужна. О, я счастлив, я очень счастлив, сейчас помогу. Ожидаю. Все. Жди на подходе, наверное, скоро будем. Вот они засрался как Руслан тормозили, я сейчас быстренько камеру включу, сейчас своими руками изобрази. Ага, двинули. Феерический поздор.
Ага, попал очкарик, попал очкарик. Вон то вижу. Переборщили, просто через дорогу. Как там? Я ездил в Воздам. Ну, в общем, как-то вот так у нас закончилась наша мнимая победа. Мы пытались, но не смогли. Вообще, по-хорошему, конечно, медведям дать бы фору за такую помощь, но они гордые и фору нашу не принимают. Наверное, здесь это правильно. Как сказал Руслан, который Руслан координатор, о нашем пилоте Руслане Алексеевиче, говорит: Алексеевич фору не примет, потому что если кто-то попал в беду, то он ему просто так обязан помочь по умолчанию. В сторону отойди. Скажем так, вот это реальная жопа, потому что, оказавшись в такой ситуации, я хер его знает, у меня ощущение такое, что если бы мы продолжили его там подкапывать, то машина просто дальше ушла бы под снег. Колеса скользят, что там пробуксовывают, хотя не знаю, сколько тут, 4 ВД, 6 ВД. Олег, хочешь позлорадствовать? Нет. Ну хоть немножко позлорадствуй. А ты зачем без одного ботинка на дороге стоишь? Жарко? Руслан Алексеевич, а ты не хочешь позлорадствовать? Сейчас хочу. О, как еще хочу. Мы поступили как свиньи или как волки? Здесь вот так. Я знаю. Я вообще надо пора полностью переодеваться. Да. Сейчас ты посмотри. Насчет позлорадствовать, я позлорадствовал. Полез в снег, блядь, набрался полный, блядь, сапоги. А умей так. Не, ребят, спасибо большое, конечно. Это просто... Я смотрел, короче, у него сколько, 6 ВД, они все пробуксовывают. Я думаю, вот это жопа, блин. Самое время было обосраться. А? Да пипец какой-то. Я ему говорю, чуть-чуть притопи, как бы он немножко, ускорился. И я такой, да чуть, а бардачок, короче, не шлепнулся. О, мы как настоящие блогеры друг друга снимаем. Самострел называется. Короче, ты знаешь, мы едем. Я в телефончике там все. Говорю, ему можешь ускориться немножко? Тот такой говорит, ну я не буду рисковать, а сам на педаль топит, короче, бум. Как-то так. Ладно, все живы, все здоровы. Ну что, Пацаны, осторожней, пожалуйста. едем дальше? Спасибо. Давай, я тоже. Спасибо большое, спасибо. Так, ну что, преимущество свое мы потратили. Не знаю, можно было так или нет, но карма нас настигла. Меня спрашивают, почему мы даже
без спонсоров, без инвесторов приняли решение воплотить этот проект. Авторали выжить не сломаться. Да, по очень простой причине. Потому что есть проект, мы к нему шли очень долго, и тут настало время, когда мы его можем воплотить. Нам, как и любым другим людям, что-то мешало. То нужно было поднять детей, нужно было запустить бизнес, ну и много других житейских каких-то проблем. Но вот пришло время, и этот проект уже просто стал на горизонте. И мы стали понимать, что пора. Обратились, конечно, к некоторым людям, которые могли бы нам помочь. Но получили отказ, мы не ожидали ничего другого. Соответственно, не хватало ресурсов. Я, например, даже продал автомобиль, даже взял кредит, потому что этот проект должен быть. И он должен быть у нас, в Магаданской области. Вот так мы решили.